Здрасте. Вы извините, что мы вас разбудили. Что-то вы бездействуете, сидите. Что-то все на красный проезжают. Поворот в обратную сторону, все проезжают, вы что-то бездействуете. Устали, наверное, на работе, нет? Нет. На службе не устали? А представиться не хотите, окошко открыть, с людьми поговорить? Лейтенант Рахимов, моя фамилия. Ага. Здрасте. Здравствуйте. Здрасте. Ну, хоть передайте тогда людям новогодний привет и все остальное, хоть раз уж разбудили мы вас. Ну, не сплю вообще-то. Ну, что-то, я не знаю, как это назвать, спите, не спите, но мы специально на камеру фиксируем. Приезжают люди с той стороны. Вон выезжает, вот с левой стороны выезжает. Тоже не нарушает, да? А, ну все понятно. Им можно. С того перекрестке можно. Хорошо. Лейтенант Рахимов. Перестанем бездействовать, нет? Все, поехали. Куда поехали? Тогда извините, что мы вас разбудили, ладно? Опа-на, да? Так можно, без габаритов, без маяков. Кузнецов, ну чё ж вы, а? Все исправил. Так чё, да обязательно мы должны подъезжать. Стоим. А? Под фонарем стоим. Ну, у вас свои люстры есть, зачем вам фонарь? Вот если вы стояли с люстрами, вот этот человек бы оттуда не повернул. Мы за вами смотрим уже давно. Все исправил, Олег Николаевич. Ну, я понимаю, что исправили. А что раньше-то нарушать? Как-то вроде не нарушил. Ну как, без габаритов. Я же не еду, же стою. И чё? Я же не ехал. Вы какой дозор несете? Протокольный или предупреждающий? Ну, я же не езжу, стою. Нет, ну вы предупреждающий протокольный ведете или как? Дальше. Так предупреждать надо вот мигалками, определяться. Все исправил, Олег Николаевич, исправил. Все, ладно. Очень хорошо. Обязуюсь больше не буду. Не хотите зрителям нашего канала с Новым годом поздравить, то все. Вступающий. Так коротко, да? Сухо, сухо. Какой наш штраф пересмотрим уже на стоянке, на автобусной полосе? Нет, здесь 15 метров есть. Там вообще, вот же знак висит, вот выходит. Это разгон. Ну, У вас как дела? Нормально, мы сегодня одних разбудили, сидели, спали. Сотрудники есть. Какой? 30. 6,47 или что-то. Ну, что-то такое, 47 в конце. Спят, стоят. Прям спали. Ну, спали. чё- Краб стоял, ладно. Днем, что ли? зачем? Вот.
час назад. В сумерках. Устали, наверное. Ага. Так надо увольняться тогда, если устают. Че себя перегружать-то? У нас же 8-часовой рабочий день. Если устаешь, можно уволиться. Давно так и ставить. Что еще не сделали? А? Что еще замечание есть? Ну нет, посмотрим вашу работу. Мы же контролируем вас, нет-нет. Мы подали в суд Верховный. А протестовываем то. Какой-то? Ну, вы что-то там, да, судье что-то наболтали, она вынесла. Ей, правда, по шапке прилетел за это. Уже второй раз ей прилетело. Я ничего не болтал. Но вы ей там показали, что у вас в телефоне есть там какие-то градусы, вы там что-то как на своем личном телефоне. У всех есть. У вас постановление должно быть, это в протоколе в постановлении прописано должно быть. Не только процентовка тонированного стекла, влажность воздуха и все остальное. Вы же это не прописываете. В фабуле. Ну вы же это не прописываете. Вроде не надо как будто. Как будто, смотрите, там вот в тонике я специально ей принес, Ага. она сделала глупую ошибку, она тоник это открыла, там прописано, вы ей телефон показали, типа вот у меня было там, мы замерили там туда-сюда. Это должно быть, во-первых, прописано, это раз. Во-вторых, вам как эти данные, ну данные вот эти, как это называется? Данные чего? Симметрические какие-то данные должны быть. Надо будет прописывать еще раз. А? Буду прописывать. Вы даже не знали, что у вас фильтр есть. Как не знали? Как не знали? Не знали? Потому что у других его вообще нету. Стеклышко-то? Да. Есть такие? А у других нету. И он говорит, у меня нет в комплекте его. А ты лучше стоишь. А? Это тоже его формируется. Ну, я думаю, откуда ты это? А? Откуда ты это? Что, у вас зарядка, аккумулятор, что ли? Да, холодно. Кончилось, что ли? Ну, замерзает. Как новогоднее настроение? Отлично вообще. А у вас как? Рабочее? Ну, что-то сухо вы передаете там, ну, не привет, а как это называется? Сказали там с Новым годом, ни гвоздя, ни жезла там. Сегодня ролик социальный ваш посмотрел, всем отослал, Хуснудинову, еще другим отослал. Они мне вот так пишут, молодец, блядь. Понравилось? Да, а вы что-то, там как раз ролик такой был, там гаишники поздравляют там вас с Новым годом. То есть, а вы что-то так сухо, с Новым годом и все. Набор слов закончился, что ли? Я же не пресса. А? Я же не пресса. Нет, ну просто от себя можете поздравить, что, людей? Не хотите? Эх вы, а. Вас лично поздравляю. Вы же нам служите, ну, народу. Народ имеет первостепенную власть, а вы не хотите поздравить. Чем я водителей, которые останавливают, поздравляю. А что человеку не даете присесть, он замерз уже. Кому? Вон, соплями прилип. Я ему Поехал. сказал, в машине сиди. Нет, он хочет здесь стоять. А зачем? А вы что, не при нем составляете зачем? Не при нем зачем составляете? В смысле, тоже придем составлять. Валерий Николаевич, докапываюсь все же просто. Не. Ну вы же должны были туда подойти, при нем составить. Вы его сюда подтянули. Мы же видели, он вышел к вам. Вы говорите, иди в машину. Ладно, багажник не открыли. Мы как раз ждали, пока багажник откроете. Мы за это не подходили. А до этого мы ехали, вы у одного багажник проверяли. 51 пункт 664, 31 пункт 664 регламента. Это административным производством начинается. А вы без составления административных бумаг открываете. Что происходит? Осмотр только. А? Осмотр. Осмотр это по кругу машины. Ну? Мы же не залазим. А багажник? Мы же багажник не залазим. Нет, вы не поняли. Багажник открыть, это уже надо материал составлять. Досмотр. Мы же досмотр не производим. Досмотр, как? Что это такое? Это внутри. Нарушение? Составлением, конструктивную целостность не нарушая. Мы же не нарушаем. Так вы уже туда заглядываете, вы просите открыть багажник.
Ну, если водитель, смотрите, если водитель понятых не просит, Так. то есть по ему согласию, если он согласен, Короче, другими словами, вы говорите, станцуй. Если он не возражает, он станцует, да? Ну, как-то так все получается. переворачивает. Нет, нет, нет. Но это же административная процедура же, получается. По-любому она требует составления административного материала. Смотрите, осмотр же мы делаем, не досмотр, осмотр. Осмотр вы по кругу автомобиля ходите и осматриваете? Вот я также и осматриваю. Ну вы же уже в багажник заглядываете. Ну, я же не досматриваю. Там Кузнецов, целостность- Кузнецов, целостность же не нарушаю. Кузнецов, хватит вам, а? Ну вы же все это знаете, вот зачем вы себе облегчаете работу или там службу? Еще ко мне какие вопросы? А? Еще какие вопросы? Так у матросов нет вопросов, мы же к вам не с вопросом подошли. Не с вопросом, а 15 вопросов задали уже. Вы же общаетесь, разговариваете. Если вы замкнули в себе и не разговаривали, мы бы тоже с вами не разговаривали. Нет, вы знаете, я сам всегда разговариваю. Больше сына не будете оформлять, только честно. Кого? Ну, сына. Пусть без тонировки ездит. Зачем с тонировкой Что ездить? за слово пусть без тонировки ездит? У него же пленка. Ну и? А что, запрещено? Ну, конечно, с пленкой. Кто сказал? Кодусом совсем право. Там пропустимость только, пропустимость. Вот смотрите, вы на него оставляете постановление. Был первый суд, подали в Верховный. Сейчас отменят ее и все. Верховный еще продает, значит. А мы уже подали давно. Меня будут вызывать. А? Меня будут вызывать. Вас обязательно. Вы же только не понимаете, что вы когда составляете постановление, что вы уже становитесь официальным свидетелем. Меня не было на том суду, у меня просто, у меня бумажка в машине была, чтобы сбегать, грубо говоря, время было. Я не пошел, она меня как свидетелем прокатила. Я вам миллион вопросов задал. И я думаю, на этом суде бы все решилось. Я готов был вас. А я знаю, что вы стояли как мальчик для битья. Знаете почему? Там вопросы каверзные были. Не из-за того, что с подковыркой, а вот именно чисто по, как сказать, по службе, как это все должно делаться. Я бы ответил. А? Я бы ответил. Ну, половину вопросов вы бы не ответили. Вот Сказать куда- почему? Да вас-то уж куда мне? Нет, не за это сказать почему. Вы человек опытный. Я же все по, грубо говоря, вот регламент есть, который по инструкции. Там прописано это все. Вы не делаете по инструкции. Я все понял. Больше не будете оформлять? Замечание понял. Я не... Замечание понял. Больше не будете оформлять, только честно. Если совсем нарушения будут, я же по долгу службы обязан заходить. Вы же отвернуться можете. Как я могу обещать такое вам? Я же не имею права. Но вы же сказали, что больше нарушать не будете, обещаю. Нет, это я за себя так отвечаю. Я же не могу за Так а ваш- я же про вас за- спрашиваю. за ваш- Больше не будете оформлять? Как? Ну просто так, я имею в виду, просто так. Валерий Николаевич, поедем и... Все, вы, я знаю, да, вам вызов пришел уже, вон сигнал. Спасибо. ДТП, до свидания. Спасибо, С что Новым годом вас. с наступающим. Хорошей службы, не напрягайте граждан. Зазря я имею в виду. Я принял вас. До свидания. Все, до свидания. Поворотник включит, интересно, нет? Пристегнуть Кузнецов не забудьте. А другой-то пристегнуть? Он тут давно пристегнут, нет? It's that time of year again. Kool-Aid man, you ready for Christmas? Oh yeah. Yeah. All that really want for Christmas. All that